А стола, это... это... Да, что будешь реферат писать, не могу. Мы очень да? боялись, а как... что у нас не получится. У нас нет опыта проведения таких акций. И я рад, что вы слышали друг, друг друга. Я думаю, у нас а. все получится, потому что сила в единстве. Сила в единстве! Сила в единстве!

What <laughs> 95 квартала. Но сейчас мы пришли для того, чтобы поговорить и разобраться. Видите, как возле дома Борис нас никто не хочет слушать. Нам э, вызывали в суд меня лично вчера, э, в Днепропетровск. Мы, нам отказали встречаться в Борисполкома. Это незаконная акция. А разрешили здесь, потому что вот так горисполком не разрешает. То есть если мы там будем находиться, у нас просто милиция вправе на законных основаниях разогнать дубинка. Чтобы этого не происходило, надо быть организованными. И мы здесь как на законном основании собираемся. Сейчас мы проведем митинг и затем проследуем шествием до 95-го квартала с половиной остались а 8 и когда получилась такая разница многие оказались просто в долговой яме люди которые могут заплатить проценты а которые уже не могут даже их платить и не могут выплатить этот кредит у кого заложены машины квартиры люди добрые я к вам обращаюсь как вы могли упустить этот вопрос каждый борется сам за себя. Сколько таких случаев, когда люди накладывали на себя руки. Недавно погибла семья в Кривом Роге, потому что люди остались со своей бедой сам на сам. Почему вы не поставите этот вопрос? Почему государство об этом не думает? Почему мы должны сидеть дома и бояться? Сутками звонят с банков, коллекторские компании. Это бандитизм организованный. Если в 90-х годах сажали на проценты и ходили, выбивали долги бандиты. Сколько полегло в земле людей за эти долги? Не потому, что они их хотели прогулять, потому что хотели как-то выжить. И сейчас вы очутились в той же ситуации, только она организована, эта ситуация, узаконенная. Вас всех повесили на проценты, а коллекторские компании трусят ваши души. Сегодня отберут машины, завтра квартира, а завтра и душу отнимут. Уже отняли сколько. Ставьте этот вопрос в обязательном порядке. Так не должно быть. Пусть кредиты банки берут только те суммы, которые люди у них брали. В адрес инициативной группы, что мы провокаторы, что мы наняты горосполкомом для срыва акции. Не принимаю. Только тот, кто возьмет сейчас в мегафон в руки и поведет за собой народ, имеет право мне сказать, что я купленный провокатор. Кто сейчас выйдет сюда? Выходите! Выходите! Выходите. Мы стояли там в кустах. Кто нас видел? Кто вышел к нам? Мы прошли маршем против наш, нас видел город. Из окон выглядывали, машины останавливались, люди спрашивали, а что это? Что они не привыкли к такому, что мы поставили. Да, они не привыкли, что мы организованы. И провокаторы на протяжении всего шествия пытались вас завернуть, чтобы не показать вас городу. Чтобы потом нам, когда мы обратимся с заявлением о создании профсоюза, сказали, а вы незаконны, ваша акция была незаконна. Только вот здесь мы имеем право проголосовать и э, в протоколе написать, что мы приняли решение, потому что это единственное разрешенное место. Да, это закон, но нарушая его, мы ничего не добьемся. Нет, нет. Франция не боится нарушать закон. Они там все бомбляют. Уважаемые предприниматели, если е, уважаемые предприниматели, если мы будем нарушать закон, провоцировать э, милицию, органы внутренних дел к противодействию нам, наша акция будет призвана незаконной и наша резолюция... Слово передаємо депутату. Мене звати Леонід Латуринський, я депутат міської ради. Значить, мені організатор, я не хочу проводити тут. Ви прийшли агітувати за політику чи за роботу за роботу? Я не стисняюся своєї партії. Що ви Латуринського знаєте? Можете подивитися в інтернеті, від якої партії що я зробив. E, Значить, Оксана мені передала Оксана мені передала соні документи за 15 хвилин до початку сесії, щоб я їх зачитав перед депутатами нашої міської ради для того, щоб ми ці документи, по-перше, передали в кабінет міністрів, по-друге, передали у Верховну Раду України. Керівництво нашого міста завірило мене. І сказала, щоб я маю право виступити перед вами і сказати, що ці документи були направлені і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду. Друге питання, яке було піднято вже на, безпосередньо на сесії, більшістю голосів проголосовано за те, щоб сьогодні ніяких питань не обговорювати. І при, навіть, Сьогодні було таке прийнято і, і сьогодні не обговорилось ні одне питання. Всі, всі е, ці питання і проекти рішення, які були висунуті на, е, на засіданні е, на сесії міської ради, були прийняті майже одноголосно. Е, ну, Це робочий момент. Е, е, інше питання е, в цьому документі я. Вам чесно говорю, що при за 15 хвилин до сесії я ознайомився з ним. Він трошки популістський. Необхідно було вказати чітко, з якими ви пунктами налогового кодексу не згідні. Це всі для, для того, щоб була конструктивна робота. Що якщо просто, якщо просто вийти і мітингувати, то я не проти мітингуйте. Якщо ви хочете послухати якби, що треба зробити і правильно, Налоговий кодекс повинен бути прийнятий, якому то не було виді, він повинен бути, де було буде чітко сказані ваші права, права влади і права налогових інспекцій. Тобто від вас також чекається, що ви хочете внести. Пункт перший налогового кодексу написано так, ми хочемо отак. От Напишіть, будь ласка, в цьому зверненні. Друге. Пункт другий написано так, щоб було чітко все вказано, як ви хочете зробити і що ви хочете зробити. Просто не було популізму, тому що на це відповіді не може бути. Звернення пішли, я вам це кажу. Друге питання, яке я узгодив з керівництвом, що представники від вашої ініціативної групи мали змогу вже при новому керівництву нашого міста прийти на діалог. Діалог відбувається кожен місяць. Вы знаете, что такое громадское слушание? Микрофон ближе. Знаете, что такое громадское слушание? Ви, ви приходите коли-небудь на них. Чому ви не приходите ніколи на громадські слухання? На громадських слуханнях вирішуються всі проблеми. На громадських слуханнях присутні два-три чоловіки від виконавчої влади, можливо, один-два депутати, журналісти і все. І немає ніякого, ніякого діалогу, немає ніякого консенсусу, немає ніяких компромісів, нічого не, не обсуждають.